Итак, всем привет! Сегодня будем устранять скрип. Вот этот скрип, который возникает на неровных дорогах, на неровностях. Для этого я выписал вот такой вот скотч. Толщина у него примерно 2 миллиметра, не помню сколько. С одной стороны он клейкий, и он такой вот мягенький, пористая резина. Чтобы нам снять эту панель, надо открутить ручку коробки передач, снять вот эту панель, снять вот эту коробочку с кнопками. И насчет магнитолы я не помню, надо ее откручивать или нет. Сейчас посмотрим. И надо будет еще, забыл, вот здесь вот две клипсы снизу, но у меня их нет. Эти клипсы надо будет вытаскивать тоже, если они имеются. Нарезаем вот эту ленту такими полосками примерно около чуть меньше сантиметра шириной. Штук с десяток нам понадобится. Наклеиваем полосочки на стекло. Я наклеил 5 штук по углам. Вот закругление. И посерединке одну. На саму панель вот так вот. Раз, два, три, 4. И здесь 2. Так, все село на место. Видите, да, проминается, скрипа нет. Так, сейчас еще одну штучку покажу. Ни для кого, наверное, не секрет, что клипсы можно снимать при помощи вот такого пластмассового набора. Очень даже помогает. Вот. Если есть клипсы, вот тут, допустим, у вас имеются, этот набор поможет их достать. Ну или отверточкой там как-нибудь. Ну, в принципе, все. Сборка в обратном порядке. Вот этого всего. Ничего сложного. Спасибо за внимание. Всем пока.